В идеальный день для свадьбы, когда солнце светило ярко, а в воздухе витал запах свежих цветов, в маленькой церкви собрались гости, чтобы отпраздновать важное событие. Длинная очередь машин заполнила улицы, а невеста по имени Саша уверенно шла по проходу, в то время как священник Николай готовился к обряду. Но в тот момент, когда он увидел Сашу, его сердце сжалось от боли, и он ощутил, как холодок пробежал по спине. Николай начал ощущать, что в этом идеальном дне что-то не так. Взгляд невесты напоминал ему кого-то из его прошлого, и это вызвало в нем тревогу. Он попытался сосредоточиться на церемонии, но не мог избавиться от ощущения, что перед ним стоит не просто невеста, а нечто большее. Пытаясь взять себя в руки, он обратился к алтарным помощникам, просил их о помощи, но тут же отказался от их поддержки. «Свадьба должна быть приостановлена», — объявил Николай, его голос звучал решительно, но с нотками страха. «У невесты есть духовная проблема». Гости начали перешептываться, недоумевая от его слов. Николай, не в силах скрыть свои подозрения, попросил проверить спину Саши, чтобы подтвердить свои опасения. Саша, чувствуя на себе взгляды всех присутствующих, категорически отказалась, но женщины из церковного совета, не дождавшись ее согласия, начали осматривать ее. Вскоре одна из женщин обнаружила на спине Саши странный символ, который вызывал у Николая тревогу. Он понял, что его опасения не были беспочвенными. Внутри него разгорелась борьба, он знал, что должен действовать, но не хотел пугать людей. Тем не менее, он собрал всю свою решимость и начал обряд изгнания злых духов. Саша закричала, и в церкви началась настоящая суматоха. Стены тряслись, а предметы падали, когда она, словно одержимая, начала разрушать все вокруг. Николай, несмотря на усталость и страх, продолжал. Он знал, что должен победить. Наконец, после напряженной борьбы, Саша потеряла свою силу и упала на пол, ее тело стало безжизненным. Вокруг раздались шокированные возгласы. Гости, вместо того, чтобы праздновать свадьбу, осознали, что стали свидетелями похорон. Алекс, жених Саши, стоял в полном смятении, его глаза наполнились слезами, когда он узнал, что его невеста была ведьмой, убивавшей мужчин ради силы. Николай, глядя на тело Саши, вспомнил, что 5 лет назад он уже сталкивался с ней. Она была частью братства, убивавшего мужчин, и он не смог ее остановить тогда. Теперь он чувствовал, что виновен в ее возвращении. «Она убила 665 мужчин», — произнес Николай, обращаясь к собравшимся. «Она планировала убить 666-го тебя, Алекс». Страх и ужас охватили всех, когда они осознали, что Саша использовала духовный облик, чтобы скрыть свою истинную сущность. Николай похоронил тело Саши, чтобы избежать возвращения злых сил. Алекс, подавленный и потерянный, пообещал стать более активным в церкви и помогать в борьбе с силами зла. Эта история изменила его. Он стал другим человеком, готовым бороться с тьмой, которая когда-то угрожала его жизни. Николай, спасая Алекса, понимал, что его долг не только защищать людей, но и помогать им находить свет даже в самых темных ситуациях. Эта свадьба, которая должна была стать началом новой жизни, превратилась в урок о том, как важно быть бдительными и открытыми к тем, кто может скрывать свои истинные намерения. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, где вы найдете еще много интересного. А также ставьте лайки и пишите комментарии, что думаете насчет этой истории.